Елена ехала по заснеженной трассе к дому дочери Даши и не могла избавить себя от тревоги. Уже неделю она безуспешно пыталась дозвониться до Даши, Михаил отвечал односложно. Даша занята, Даша отдыхает, не может подойти к телефону. Пусть хоть голос дочери услышу, просила Елена, но Михаил успокаивал. Не беспокойся, у нее сейчас не самый простой момент. Не самый простой, подумала Елена, она на 7-м месяце. Это радость, а не беда. Тогда она решила приехать без предупреждения. Дом дочери стоял в поселке Сосновый Бор, подаренном Михаилу родителями на свадьбу. Подъехав к знакомому адресу, Елена заметила, что в окнах первого этажа горит свет. Играет музыка и слышен смех. Видимо, они праздновали. Она припарковалась и пошла к крыльцу, где в свете фонаря увидела Дашу. Девушка сидела на холодных ступенях в легком свитере и спортивных штанах, обхватив руками живот. Ее плечи дрожали от мороза, а лицо было в слезах. «Дашенька!» — воскликнула Елена и бросилась к ней. «Мам, откуда ты?» — всхлипнула Даша, поднимая заплаканные глаза. «Ты вся промерзла». Накинула она на дочь свою куртку. «Что случилось? Меня выгнали», — прошептала Даша. «Кто? Михаил? Нет. Его мама сказала, что я портю праздник своим видом». Елена подхватила дочь под руку и отвела к двери. «Пойдем в дом, поговорим». «Не надо», — отказалась Даша. «Будет только хуже». Входная дверь отворилась, и навстречу вышел Михаил в праздничном костюме, слегка красный в лицах. «Елена Ивановна», — удивился он, — «откуда вы? Какая дочь?» Он оглянулся и увидел Дашу. «О, она просто вышла проветриться», — вяло пробормотал он, в легкой одежде, на полминуты. Из дома донесся женский голос. «Мишенька, кто там?» У двери появилась Людмила Николаевна в дорогом платье. «О, свекровь заглянула», — сказала она с людком в голосе. «Мы как раз отмечаем мое повышение». «Поздравляю», — сухо ответила Елена. «Объясните, почему моя беременная дочь сидит на ступеньках?» Она все настроение испортила. Повысила голос Людмила. Сидит со своим кислым лицом. Разговаривать отказывается. У нее 7-й месяц. Устает. Пусть лучше радуется. Вы что, выставили ее на мороз? Не сдержалась Елена. Кто вы такая, чтобы решать, кому в доме тепло, а кому холодно? Михаил попытался вмешаться. «Мама, хватит!» Но свекровь не слушала. Кому она мешает? Мне ведь не нужна унылая морда на моем празднике. Елена сдержала гнев. Вы понимаете, что могли навредить ребенку? Полчаса же, не на всю ночь. Отмахнулся Михаил, опустив глаза. А если бы я не приехала? Сколько бы она еще простояла на морозе? Холодно спросила Елена. Но ответа не дождалась. Из дома вновь позвали Михаила с тостом. «Видите?» – презрительно кивнула Людмила. «Берите ее и уезжайте». «Так и сделаем», – спокойно сказала Елена, обхватив дочь за плечи. «Дашенька, поехали со мной». «Мам, но я ведь замужем. Ты должна думать о себе и о малыше». «Мама», – окликнул Михаил. «Куда вы?» «К тому, где не прогонят на улицу», — отозвалась Даша. «Даша, давай вернемся домой». «Нет, спасибо», — твердо сказала Елена. «Если с вашей семьей нельзя уважать беременную женщину, нам здесь не место». Михаил мог выбрать любую женщину, а он остановился на этой серой мышке. «Мама, хватит», — попытался вмешаться Михаил. Но Людмила не слышала его. «Хватит», — настаивала она.
Кому у нас терпеть ее причуды? На моем празднике у меня не должно быть унылого лица. Это не капризы, это беременность. Не выдержала Елена. Беременность. Насмешливо фыркнула Людмила. А кто ее заставлял рожать? Сама захотела. Сама и мучайся. Елена взглянула на зятя. Михаил, ты согласен с тем, что беременную жену можно выгонять на мороз? Михаил молчал, опустив глаза. Я спрашиваю, согласен ли ты? Мам, дай мне ответить. Ваша будущая мать не может провести вечер молча. И вы решили ее наказать холодом. Прищурилась Елена. Мы просто попросили выйти. Тихо сказал Михаил. В чем? Переспросила она. В домашней одежде. Голос Елены стал холоднее. У нее не было времени переодеться, потому что ее выставили в спешке. Из дома донесся голос гостей. «Михаил, где ты? Говори тост. Видите?» Презрительно крикнула Людмила. «Из-за вашей жены весь праздник стоит. Забирайте ее и уезжайте». «Так и поступим», — спокойно сказала Елена, беря Дашу за руку. «Дашенька, поехали со мной». «Мам, но я ведь замужем. Ты должна думать о себе и о малыше». «Елена», — окликнул Михаил. «Куда вы?» «К тому, где меня не прогонят на мороз». «Но это же глупо», — вздохнул он. «Завтра об этом забудут. Завтра найдется новый повод прогнать беременную жену». Холодно ответила Елена. «Какой повод?» — озадаченно переспросил Михаил. «Случайность». Пересмеялась Елена. «Мою дочь выгоняют в снег. И вы называете это случайностью. Да не устраивай из мухи слона», — проворчала Людмила. «Муха», — недоверчиво переспросила Елена. «Михаил, ты понимаешь, что она могла замерзнуть? Что могло случиться с ребенком?» «Ну, на полчаса же», — оправдывался Михаил. «А если бы я не приехала? Сколько бы она еще простояла?» — спросила Елена, но ответа не последовало. «Даша, собирай вещи», — сказала она дочери. «Сегодня ты ночуешь у меня». «Мам, и если Михаил не разрешит?» «Он решит, сам разрешит или нет». Елена взглянула на сына. «Учтите, если с моей дочерью или внуком что-то случится из-за вашего равнодушия. Я не остановлюсь ни перед чем». «Это угроза», — вмешалась Людмила. «Это предупреждение». Елена прошла в дом и помогла Даше собрать вещи. Гости смотрели с любопытством, но никто не вмешивался. «Ты пожалеешь», — крикнула вдогонку Людмила. «Михаил найдет другую жену». «Может быть», — спокойно ответила Даша. «Но я не хочу, чтобы мой ребенок рос в доме, где мать могут выгонить на холод». В машине Даша заплакала. «Мам, что теперь будет?» «Не знаю, но сначала главное — родить здорового ребенка, а потом разберемся. А если он подаст на развод? Значит, так тому и быть. Но я тебя люблю, Дашенька. Любовь — это забота, защита, а не мороз. Мам, может, я была не права. У тебя есть право быть уставшей, молчаливой и не в настроении. Это нормально. Свекровь говорит, что я капризная. У людей, которые никогда не были беременными, другое представление о мире. Просто забудь ее слова. В наше время женщины работали до последнего дня и не жаловались. Раньше многое было по-другому, и далеко не всегда правильно. Елена усадила Дашу в мягкое кресло, укутала ее пледом и поставила рядом чашку горячего чая с медом. «Мам», — сказала Даша, потягиваясь в тепле, «а что, если я оказалась плохой женой? Почему ты так думаешь? Меня выгнали. Значит, я что-то сделаю не так. Дашенька,
ласково сказала Елена. Хорошая жена не та, кто улыбается сквозь силу. Хорошая жена – это партнер, с кем делят и радости, и заботы. А твой муж не хочет делить трудности. Похоже. Нет, прошептала Даша. Ему проще выгнать меня на холод, чем объяснить матери, что беременной женщине можно быть не в настроении. На следующий день позвонил Михаил. «Даша, когда ты вернешься домой?» «Не знаю». «Как не знаешь? Ты же моя жена, Миша. А ты вчера вспоминал обо мне вечером». «Даша, хватит дуться». Мамочка уже успокоилась. А пока не успокоилась, меня можно прогонять на мороз. Мы же не прогоняли. Ты сама не успела переодеться. Сколько у меня было времени? Секунда. Ну, можно было попросить. Кого просить? Твою маму, которая кричала, чтобы я ушла. Давай без ссор. Давай домой. А если она снова захочет выгнать? Не захочет. Я с ней поговорю. А ты мог поговорить вчера, когда она выставляла твою беременную жену на крыльцо. Я не мог кричать на мать при гостях. А на жену можно. Я молчал, когда она на меня кричала. Я растерялся. А что ты сделаешь, когда родится ребенок? Михаил замолчал. Ответь честно, кто для тебя важнее? Жена с малышом или мнение твоей мамы? Это неправильный вопрос. Это единственно правильный вопрос. Зачем ставить меня перед выбором? Потому что когда-нибудь выбирать придется. Вечером Елена спросила Дашу. Что решишь? Пока не знаю. Хочу сначала родить, а потом думать. Хорошо. Времени у тебя достаточно. Мам, как думаешь, Михаил изменится? Елена задумалась. Люди меняются, только когда сами этого хотят. Михаил хочет. Не знаю. Он говорит, что любит меня. Любовь. Не только слова, а поступки. Вчера его поступки не говорили о любви. А что тогда говорили? Что для него важнее мир в доме, чем твое благополучие? Может, он просто не почувствовал, как тебе было холодно. Для этого не нужно быть гением. На улице мороз, а ты в легкой одежде. Любой нормальный человек понял бы. Спустя неделю роды начались раньше срока. Михаил мчался по коридору роддома, виня себя. «Доктор, с ней все будет в порядке?» Спрашивал он у врачей. «Все будет хорошо, если не было сильного стресса», ответил врач. Михаил побледнел. Даша родила здоровую девочку. Когда Елена впервые взяла внучку на руки, медсестра спросила, «Как назовете?» «Надежда», сказала Даша. «Красивое имя», улыбнулась сестра. Михаил стоял у кроватки и плакал. «Даша, прости меня, я понял, как был неправ. Михаил, нужны не слова, а дела». «Какие дела?» «Всегда защищать свою семью, даже если против тебя выступает собственная мать. Я так и буду, обещаю. А если не смогу, ты имеешь право уйти». Прошел месяц после родов, и Людмила пришла просить мира. «Дашенька», начала она. «Хорошо», перебила Даша. «Забудем прошлое. Только при одном условии: больше никто из нашей семьи не будет прогонять беременную на улицу. Никогда. Да кто тебя прогонял? Ты сама вышла». Попыталась оправдаться Людмила. «Ладно», вздохнула Даша. «Но тогда наши отношения невозможны». «Ты обиделась?» Удивленно спросила свекровь. «Я берегу себя и нашу малышку. И не подпущу к ребенку тех, кто обижается на правду». Людмила ушла в слезах. Миша в этот момент подошел к Даше. «Может, ты чрезмерно строга, Миша? На чьей ты стороне?» «На твоей, конечно». И он крепко обнял жену.
До тех пор, пока мама не попросит прощения. Она не увидит внучку. Извинения пришлось ждать полгода. Но когда Людмила, наконец, сказала: «Дашенька, прости меня, я была не права», она говорила искренне. Ответила Даша: «Я прощаю, но условия сохраняются, никто больше не выгонит беременную на холод». Свекровь кивнула и сдержала обещание. Елена смотрела на подросшую внучку и думала, как все могло сложиться иначе. Если бы она не приехала той ночью, не увидела Дашу в холоде. «Мам, спасибо тебе», — тихо сказала Даша. «За что?» — удивилась Елена. «За то, что приехала вовремя, защитила меня и научила защищаться самой. Я всегда буду за тебя стоять». «Знаю», — улыбнулась Даша, — «и теперь я тоже умею». «А Миша? Он тоже научился сначала думать о тебе и нашей дочке. Потом, о мнении окружающих. Даже матери». Маленькая Надя мирно спала в кроватке. А 3 поколения женщин, бабушка, мама и свекровь, смотрели на нее и понимали, этот ребенок никогда не узнает, что значит дрожать на морозе. Пока за его защиту готовы встать все вместе. Даже если придется идти против всего мира.